Это движение по кругу. Когда ваши руки поднимают ее, она начинает больше течь по вашим рукам. Только лишь с помощью ваших рук вы можете поднять ее, и она начнет течь по ним. Делайте над собой бандан, поднимайте свою кундалини, осваивайте все эти методы тщательно. Ваши руки очень важны. Если ваши руки не работают, отнеситесь к этому с вниманием. Прежде всего, вы должны добиться того, чтобы на ваших руках появились вибрации. Некоторые люди, у которых есть проблемы с вибрациями на руках из-за своей предыдущей жизни или еще чего-то, чувствуют свои чакры на своих собственных местах. Затем, через какое-то время, вы сможете чувствовать свои чакры на голове. Это не имеет значения. Вы никогда не будете ощущать никакого дискомфорта, с которым вы не смогли бы справиться. После этого вам вовсе не нужно будет чувствовать чакры. Вы не будете ничего чувствовать. Вы будете просто говорить «это то-то» и все. Вы будете просто знать это. Это знание также приходит от вашей вишудхи, и вы просто говорите это. Опять-таки скажу, говорите это. Самая же важная функция вишудхи чакры состоит в том, что она должна быть чистой, потому что если вам надлежит читать мантры вишудхи, должна быть чистой. Все мантры должны получать помощь от вишудхи. Перед тем, как произносить мантру, прежде гуру проверяет, в порядке ли его левая вишудхи, нет ли блокировок на ней, или же на любой другой из его чакр, которые подвергаются атаке. Но прежде всего он проверяет свою левую вишудхи. Для этого он использует мантру сиддхи. Мантра сиддхи работает тогда, когда левая вишудхи человека в порядке. В противном случае это не будет мантра сиддхи. Какие бы мантры он ни читал, все они будут механическими. Ваша левая вишудхи должна быть в порядке, если вы должны читать мантры надлежащим образом, чтобы был эффект, чтобы они были просветленными. Даже Аллаху Акбар не имеет смысла, если ваша левая вишудхи не в порядке. Так что вы увидите, сколь важны в сахаджа-йоге левая и правая вишудхи для вибраций. Поэтому вишудхи чакра играет колоссальную роль в сахаджа-йоге. Потому что она соединяет вас с Виратом, с целым. Поэтому вы приходите к пониманию того, что посредством вишудхи чакры вы познаете весь Акбар. Вы соединяетесь с ним. Эта связь устанавливается благодаря вишудхи чакре, и вы можете чувствовать ее. Но предположим, что у вас нет рук, все равно вы можете быть реализованными, многие в таком состоянии являются ими. Но если ваши руки не в порядке, тогда эта связь будет плохой. Возможно, в дальнейшем вам удастся установить эту связь при помощи ваших чакр. Но это самый легкий способ ощущения этой связи посредством ваших рук, если они чувствительны. Итак, что мы должны делать, чтобы поддерживать наши вишудхи чакры в порядке? Тут есть одна проблема. Мне сказали, что скоро я должна закончить свою лекцию и уйти. Но я думаю, что мне необходимо закончить сегодня эту лекцию вишудхи чакры. Что мы должны делать, чтобы поддерживать свою вишудхи чакры в порядке? Воровать масло и есть его. Вы должны есть сливочное масло, потому что в нем есть витамины А и Д, особенно витамин D. В вашем организме должен накапливаться кальций, чтобы вы были сильным человеком. Если вы просто принимаете кальций без сливочного масла, тогда это будет проблематичным. Поэтому старайтесь употреблять сливочное масло, когда у вас появляются проблемы вишудхи чакры на физическом уровне. Вы можете взять немного масла, поместить его в горячую воду, помешав и растворив его в ней, выпить. Вишудхи чакра заботится о том, чтобы внутри была прохлада, поскольку печень, если она горячая, тогда она отдает свой жар телу, и оно начинает нагреваться. Тогда тем, кто действительно охлаждает его, является ваша вишудхи чакра. Когда же у вас есть проблема с высыханием клеток эпителия организма, с выстилкой, самое лучшее это растворить сливочное масло в воде или просто есть его в летнее время. Но не употребляйте вместе с ним углеводы, тогда вы не будете набирать вес. Вы будете есть столько масла, сколько вам захочется, но полнеть вы не будете. Если вы полностью откажетесь от углеводов, вы будете иметь сатвик хахару, здоровую естественную пищу, дающую силу. Абсолютно.
Вы не должны прикасаться к углеводам, и вы удивитесь, что у вас будет сатвик ахара, принимая сливочное масло и протеины. Вы будете употреблять самые разные жиры, сливки и все остальное, и с вами ничего не случится плохого. Вы можете вместе с протеинами употреблять сухофрукты, а также подслащивать пищу медом, но не употреблять никаких углеводов. Но в наше время научились делать мед даже из сахара. Поэтому, если вы сможете избегать углеводов и только лишь употреблять то, о чем я вам рассказала, ваше здоровье будет в порядке. У нас есть большие люди, у нас есть самые разные дисбалансы, поэтому я говорю, хорошо, если у вас есть проблемы с печенью, употребляйте сахар. Но если вы просто откажетесь от сахара, это не поможет. Прежде вы должны привести в порядок свою печень, а затем вы можете отказаться от сахара. Причем очень легко, без всяких проблем. Но не до того, как вы сделаете это, подобно тому, как все врачи в целом говорят, не ешьте сахара. Когда жир, который дает выстилку телу, уходит из него, из тела уходит мягкость. Жира не остается, потому что при отсутствии поступлений в тело углеводов оно не сохраняется. Вы можете проделать дома эксперимент. Поместите на вашу руку немного сливочного масла и попробуйте смыть его. Оно не смоется, оно останется на ней. Как бы вы ни мыли, оно все равно будет на ней. Но если вы возьмете какой-то углевод, скажем, атту муку второго сорта или что-то в этом роде, вы легко сможете удалить его. Оно растворится, оно не сможет раствориться, если вы не прибегнете к помощи углеводов. Но это хорошо для людей, у которых нет никаких дисбалансов в теле, которые в полном порядке, они могут это делать. Я могу делать это, но мне никто не дает делать это. Все используют меня как закармливая, как будто я корзина для ненужных бумаг. Если же я не ем, предположим, кто-то хочет дать мне столько-то пищи, но когда они кормят меня, они дают мне гораздо больше. А если я ем немного, они начинают переживать. О, что мать делает? Фактически мне не нужно это. Люди должны понимать мою природу. Но когда они подают мне еду, они дают ее слишком много. Я не могу этого съесть. Я съедаю немного, и мне этого хватает. Мне вовсе нет необходимости есть углеводы. Мне не нужны углеводы. Но, мать, пожалуйста, я приготовила это. Попробуйте, мать, пожалуйста, попробуйте то. Я говорю, что ж, я должна страдать, чтобы доставить удовольствие вам ради прии. Вы должны понять очень простую вещь. Вы не должны заставлять меня есть. Вовсе нет необходимости принуждать меня в этом. Не заставляйте есть никого, хотя я действительно делаю это, потому что я знаю, что им это нужно. Вы же не можете этого делать, у вас нет благоразумия. Когда у вас есть это благоразумие, и вы знаете, кого принуждать, а кого нет, тогда действуйте. Когда же вы принуждаете кого-то есть, вы должны знать, что пища должна быть провибрирована. Если она не провибрирована, а вы заставляете человека ее есть, тогда у него возникнут проблемы. Все вы должны понять, что важность вишудхи чакры состоит в том, что наипервейшим правилом, которое вы должны соблюдать, есть то, что когда вы говорите, вы должны говорить о сахаджа-йоге ни о чем ином. Я знаю многих сахаджа-йогов, которые все еще являются членами этой организации, той организации, членами различных ужасных организаций, что является антибожественным. Возьмем, к примеру, организацию Хари Рама, Хари Кришна. Это антихристы. И они открыто это признают. Но по-настоящему они действуют и против Шри Кришны, абсолютно против Кришны. Каждый человек, который вступает в нее и просит милостыню во имя Бога, имеет ужасную вишудхи. В конечном итоге все они страдают из-за проблем вишудхи, рака, этого, того и умирают. Лицо человека, обладающего хорошей вишудхи, сияет. Оно белое, оно полное, как полная луна. Если же ваше лицо все сморщилось, тогда это означает, что ваши вишудхи не в порядке. Если вишудхи функционируют хорошо, на вашем лице сияние. Лицо должно быть полным, упитанным и сияющим. Также должны сиять глаза, потому что вишудхи чакра также заботится о глазах. Она заботится о шее, она заботится о ушах, она заботится о носе. Если ваша вишудхи чакра испорчена, у вас будут проблемы со всеми этими органами. Так что такого рода люди, как лидер этой организации,
Харе Рама, Харе Кришна думают, что они поклоняются Раме и Кришне, но фактически их деятельность абсолютным образом направлена против Кришны. Абсолютно. У них нет права взывать к имени Кришны, стоя как сумасшедшие перед людьми, облачившись совершенно странным образом в эти ужасные одежды, не зная, как носить дхоти и курты, а женщины сари. Мужчины покупают также эти бодхи, хвосты, и одевают их себе на головы, обревая ее при этом. Разве Кришна брил свою голову? Ведь его волосы в действительности были частью его вдохновения, они всегда описывались в поэзии. Есть история, связанная с одним великим урду-поэтом, который был индусом, но стихи писал на урду. Какие-то фанатики бросили ему вызов. Они дали ему одно рифмованное двустишие и сказали, чтобы он закончил его. Оно было таковым: те люди, которые не верят в ислам, людьми не являются. Он завершил его так: माफिक है यीशु मेरे घनश्याम के, काफिर है वो बंदे जो नहीं इस्लाम के. Ислам для нас, как Иисус или Кришна. Его волосы описывались в каждой поэме, а они бреют свои головы, одевают на них эти бодхи и ходят повсюду в таком виде. Когда это у Шри Кришны была лысая голова? Разве он был лысым? Он является Йогешварой, 16 тысячами жен, что означает 16 тысячами сил. У него не было сахаджа-йогов, которые помогали ему в работе, поэтому он для этой цели имел жен. Все они были йогини. Он создал эту драму и представил их как своих жен, потому что если у мужчины есть какие-то женщины в качестве учениц, тогда, естественно, его осуждают. А будучи мужчиной, он должен был обладать силами, представленными женщинами. Женщины всегда являются силой, шакти. Поэтому они пришли как его жены, и он стал мужем 16 тысяч жен. К тому же у него было еще 5 рани, которые представляли 5 элементов. Он проделывал все такого рода трюки, он создавал все это. Но как вы можете узнать о нем? Сколь глубоко вы можете понять его? Так что всех этих людей, которые стараются каждое мгновение, каждую минуту произносить имя Шри Кришны, стоя на улице и прося милостыню во имя Шри Кришны, как нищие, он не выносит, он вовсе не признает этого ниществования. Он верит в право, он скорее украдет, чем будет просить милостыню. Все эти нищие появлялись, прикрываясь именем Бога. Я думаю, что просить милостыню во имя Бога является одним из величайших грехов. Я вижу, как это происходит перед храмами и тому подобными местами. И я думаю, стоять перед храмом, перед лицом Бога и просить милостыню, быть факиром, значит быть нищим. Что это такое? Признак ли это бадша, короля? Шри Кришна был бадша, он был йогешвара, а эти нищие являются последователями Шри Кришны. Это ужасно. Они кажутся такими несчастными, и они абсолютно подобны растениям. Многие люди верят в том, что они пребывают в мире. Естественно, если вы живете в Шамшане на кладбище, вы пребываете в мире, будучи мертвыми. А наша страна, которая является бедной, поддерживает всех этих нищих. Все богатые люди здесь дают им деньги и землю. Так ли мы должны поддерживать этих лам, спустившихся с гор, и этих ужасных людей, пришедших с Запада, всех тех, кто не могут работать? Они приходят сюда, произносят Хари Рама, Хари Кришна, читают Гиту, говорят несколько заученных наизусть слов и зарабатывают этим себе на жизнь, прекрасно устроившись. В каждой деревне есть 1 или 2 таких человека, которые сидят там и просят милостыню. Можете ли вы представить это? Наше правительство не обеспокоено этим фактом, оно не хочет знать, кто эти люди, почему они здесь и зачем они просят милостыню во имя Бога. Много бедных людей, которые просят милостыню во имя Бога. Почему бы не собрать их и не помочь им вместо того, чтобы помогать этим ужасным людям? Вот так люди занимаются антибожественной деятельностью и антикришна деятельностью. Когда они произносят имя Бога в суе, вишудхи блокируются.
Я знаю людей, которые сидят и произносят «Вах-гуру, Вах-гуру, Вах-гуру». Разве люди должны быть такими дешевыми, чтобы все время твердить «Вах-гуру, Вах-гуру, Вах-гуру»? Они постоянно ходят с четками в руках. Что происходит? Кем, по-вашему, является Бог? Он что, у вас в кармане? Он что, столь легко доступен, что вы продолжаете делать это? Зачем? Вы полностью портите свою вишудхи. Нужно понять вот что. У вас вызывает удивление слова. Выбросьте свои четкие и будьте ближе к Богу. Вы все еще делаете это. Что такое карка? Это вишудхи-чакра. Вот как вы портите свою вишудхи-чакру, свою главную чакру получения реализации. Поэтому, если вы должны стать едиными со всем целым, пожалуйста, старайтесь поддерживать свою вишудхи-чакру в чистоте. Избегайте переохлаждений. Сейчас и в Индии, и повсюду у женщин появилась особая тенденция открывать свое тело из-за того, возможно, что они считают себя не очень модными. Это очень модное поветрие. Они хотят носить очень открытые платья. Это антибожественно по двум причинам. Во-первых, это бессмысленно выставлять на показ свое тело. Вот почему Мохаммед Сахиб заботился о том, чтобы женщины закрывали свое тело. Ведь он так старался уберечь их вишудхи-чакры. Иногда я думаю, что это очень хорошо. Эта бессмыслица моды зашла столь далеко, что через какое-то время вы увидите, как эти комары разгуливают повсюду без какой бы то ни было одежды. Это уже крайность, понимаете? Это признак человека, который не является ни им, ни ей. Это люди среднего рода. Да, так происходит всегда с такого рода людьми. Люди, которые приходят к Ражнишу, становятся среднего рода, потому что у них вовсе не остается стыда. Поэтому вот что нужно понять каждому. Нужно быть осторожным со своим горлом. Моды и все тому подобные вещи не важны. Что является важным? Ваше здоровье. Если вы испортите свою вишудхи, это будет очень плохо. Поэтому о ней нужно заботиться постоянно. Все вы должны заботиться о вишудхе друг друга. Потому что мне не понравилась идея, чтобы пиндол был в этом месте. Я сказал организаторам, что это неправильно. Они ответили: вы же сказали, чтобы это было открытое место. Я им ответила: нет, я не говорила, что нужно идти в Гималай. Вы должны пользоваться своим благоразумием, а этого вам не достает. Вы должны быть благоразумными, предложить людям посреди зимы такое место. Я должна сказать, что вы должны быть великими искателями, чтобы оказаться здесь. Поэтому так негоже поступать. Так что организаторам, людям, работающим с коллективом, нужно знать, что им необходимо что-то делать для того, чтобы защитить горло людей, чтобы защитить их вишудху-чакру. Это очень важно, очень важно. И вы все знаете, как я забочусь о вашей вишудхи-чакре, о вишудхи-чакре каждого человека, потому что я знаю, сколь она важна, потому что ее плохое состояние сделает вас абсолютно разбалансированными, и это испортит всю работу вашей кундалини, и бедная кундалини будет так страдать. Поэтому мы должны принять на себя обязательство поддерживать нашу вишудхи-чакру чикрой, надлежащим образом очищать себя и каждое утро чистить свое горло, полоскать его и делать все остальное, проявляя заботу о своей вишудхи-чакре. Это кажется очень обыденным, но для вашей матери мирские вещи столь же важны, сколь и возвышенные, поскольку если у вас не будет надлежащей вишудхи-чакры, что тогда за прок приходить в сахаджа-йогу? Поэтому старайтесь ухаживать за своей вишудхи-чакрой, старайтесь поместить туда Йогешвару, старайтесь поднять туда Шри Кришну, старайтесь быть такими, как Он. Не утрачивайте своего понимания того, что вы находитесь здесь, чтобы быть свидетелем драмы Бога и быть флейтой Шри Кришны, чтобы наблюдать, как через нее течет эта прекрасная мелодия. Да благословит вас всех Бог. Сегодня есть также просьба, чтобы никто не прикасался моих стоп. Я надеюсь, что сегодня вы выполните ее без каких-либо исключений. Вчера мы
Yesterday we tried. попытались But это there were сделать, exceptions. но So были today there should be исключения. no Сегодня не apavada. должно быть апават, исключений. One day Давайте we should проследим not за touch этим. one's Один feet, день doesn't мы не matter. будем You all can прикасаться touch к from стопам there. матери. Это And не there имеет is a way такого of значения. collectively Вы touching все mother's можете feet прикоснуться is к ним, the way оставаясь we на do своих always. местах. We can all К тому же do есть just способ, now, как but коллективно you need not прикоснуться к actually стопам touch, but матери. you are actually Мы всегда touching. его выполняем, и вы все можете Even touching the выполнить его Mother Earth, сейчас. you are Только touching. не нужно подходить и делать это, поскольку touch благодаря the ему Mother вы Earth действительно when you are there. касаетесь их. Даже касаясь Матери Земли, вы касаетесь их. Просто прикоснитесь к Матери Земли, и вы коснетесь их. Просто прикоснитесь к ней, и вы обнаружите, You'll find the что ваша Kundalini кундалини поднимается. rising. You haven't given Вы не me задали any мне questions никаких whatsoever. вопросов. And, those who Те, have у кого questions, они should есть, write questions должны and give it to написать me. их и передать Because их once мне. I'll go away, Потому then что you'll say, когда я "Mother never уйду, вы allowed скажете, us что to мать так и ask не any позволила questions." I нам did задать say никаких there are- вопросов. Yeah. पढ़ के सुनो। हाँ? क्या चना हाँ हाँ क्या माता जी, क्या पितरों को श्राद्ध करने चाहिए? पितरों के श्राद्ध करने चाहिए? उनके चित्र रखने चाहिए? समथिंग आई आस्क्ड यू क्या एक और है क्या इसकी बात? इन्होंने क्वेश्चन किया है कि क्या पितरों के श्राद्ध करने चाहिए और पितरों के फोटोग्राफ्स रखने चाहिए। जब उनकी तेरही होती तब तो करनी चाहिए श्राद्ध। और श्राद्ध भी डिस्क्रिप्शन की बात आ गई फिर से कि अगर समझ लीजिए आपके सहयोग में आपने देखा कि आपका राइट हार्ट पकड़ रहा है, यानी आपके पिता जो हैं जो मर गए हैं वो अभी भी संतुष्ट नहीं, तो श्राद्ध करना चाहिए। इसमें कोई नहीं, पर सहयोग स्टाइल से श्राद्ध करना चाहिए, न कि एक ब्राह्मण को बुलाओ और उसको खाने को दो। एक बार लखनऊ में हमें पता हुआ कि हमारे जो पूर्वज थे उनका श्राद्ध नहीं हो पाया, तो हमने कहा श्राद्ध करेंगे। तो उन्होंने कहा कि भाई तुम्हारा श्राद्ध का क्या विधि? हमने कहा हमारा तो एक ही हम खाना बना के और सबको खिलाएंगे खाना, बस ये हमारा श्राद्ध है। तो हमारी सिस्टर इन लॉ बेचारी ट्रेडिशनल थी, उन्होंने कहा नहीं यहाँ तो श्राद्ध ऐसा था कि 5 ब्राह्मण बुलाओ। मैंने कहा 5 क्या, यहाँ तो एक भी ब्राह्मण दिखाई नहीं दे रहा। नहीं, उन्होंने कहा है अपने 5 ब्राह्मण वो आएंगे और उनका श्राद्ध करें। मैंने कहा अच्छा बुलाइए। तो 5 आदमी आए, वो तो बिल्कुल पार नहीं थे ना ब्राह्मण थे। 5 आदमी आके बैठे। मैंने भाई कहा तुम्हारा, मैंने कहा देखे तो सही क्या होता है, वह कैसे श्राद्ध करे? कुछ नहीं, कहले 5-5 किलो आप कलाकंद मंगा लीजिए। मैंने कहा अच्छा भाई ये तो बहुत आसान है। तो उस जमाने में कलाकंद आता था कोई 10 रुपए किलो या 5 रुपए किलो ऐसा था। 25-25 रुपया काफी होता था। मेरे हस्बैंड तो सरकारी नौकर थे। तो भाई चलो श्राद्ध एक बार करना, हमारी नंदरानी है उनको भी खुश करना है। उनका चलो भाई ले आओ। तो हम सबके लिए ले आए 25 किलो और 5-5 किलो एक ब्राह्मण 5 ब्राह्मणों को दिया जब वो आए थे। मैंने सोचा ये घर बांध के ले जाएंगे। उन्होंने वही दोने खोले ना, अपने बच्चों का सोचा किसका, सब खाना शुरू कर दिया और सब खा गए 5-5 किलो। मैं तो देखती रह गई। मैंने कहा भाई वाह, जो हमारी नंदरानी बड़ी खुश हुई, हमारे पितर जो हैं वो खुश हो जाएंगे, ब्राह्मणों को कलाकंद खिला दिया। मैंने कहा जी क्या वो कलाकंद खाते भी थे? और वो क्या 5 किलो इनमें से कोई खाने वाला नहीं होगा, तो ये लोग खाते हैं। तो उन्होंने कहा आप क्या करें, हम तो आज यहाँ 5 किलो खाए, कल जाकर और जगह खाएंगे 5 किलो। हमारे लिए 5 किलो क्या चीज होती है जी? मैंने मान गए आपको, आप असली ब्राह्मण हैं। अच्छा मुझे माफ करिए, हो गया आपका हिसाब किताब? कहने हाँ ठीक हो गया, हम तो 5 किलो से कभी कम खाते ही नहीं, आप क्या बात कर रहे हैं? मैंने कहा सॉरी आप जाइए, इस तरह के श्राद्ध नहीं करने चाहिए। श्राद्ध का भी एक तरीका होता है। दूसरा एक और किस्सा है। सहयोगी एक थे, वो ब्राह्मण है, तो सहयोग में आकर के असली ब्राह्मण हो गए महाराष्ट्र में। तो उनके जो महाराष्ट्र के ब्राह्मण है वो जब हो जाते हैं पार, तो वो कहते हैं अच्छा ये ब्राह्मणों को अब ठीक करना है। जैसे अगर कोई हमारे पास ईसाई आता है तो वो जब देखता है कि सहयोगी है तो सब ईसाइयों के पीछे लग जाता है कि तुमको ठीक करना है। कोई अगर सरदार जी आता है तो वो कहता है कि माता जी, हर समय उसको लगता है कि सरदार जी को ठीक करो, मैं सरदार जी ठीक हो गया बाकी के। और सही बात है, अगर आपको वाकई उनके लिए फीलिंग है तो आप चाहेंगे कि सब सरदार जी ठीक हो जाए। तो इसी प्रकार होता है। सो एक ब्राह्मण हमारे यहाँ थे, वो ब्राह्मण हो गए, तो अब वो ब्राह्मणों के पीछे पड़ गए
तो उनकी माँ ने कहा कि ये तुम्हारे बाप का श्राद्ध है, तो तुम जाके एक ब्राह्मण को बुला लाओ। उनका मैं नहीं जाता किसी को बुलाने, ये कोई ब्राह्मण नहीं। उनका भाई अपने खानदानी ब्राह्मण है, खानदानी होते जैसे नाई होते हैं खानदानी, चूड़ी हारने होती है, ऐसे ब्राह्मण भी खानदानी है। तो वो खानदानी है, उसको बुला के ये गए उसके पास। उससे कहा भाई देखो, हमको तो श्राद्ध कराने को माने कहा, हम तो विश्वास नहीं करते, पर हम माने कहा तो हम करा देते हैं तुम्हारा, तुम आओ श्राद्ध। उसने कहा कि अच्छा ठीक है, आप ऐसा करो कि गुरुवार को रखो तुम श्राद्ध करें। उसने कहा कि मंगलवार को नहीं ठीक है। कल नहीं, मंगलवार को ठीक नहीं है, और गुरुवार को बड़ा अच्छा दिन है, और पंचांग के अनुसार मैं तुमको बता रहा हूँ गुरुवार को ठीक। ये घर आए, इन्होंने पंचांग देखा, कि महाराष्ट्रियंस तो जानते हैं संस्कृत, और लोगों जैसे नहीं है, संस्कृत खूब जानते। पढ़ा उन्होंने, पंचांग में लिखा था कि निषिद्ध है, गुरुवार के दिन होना ही नहीं चाहिए श्राद्ध। तो इन्होंने मंगलवार को अपना सहयोग से श्राद्ध करा दिया। वो जनाब अपना, उनका कहीं और अपॉइंटमेंट रहा होगा, तो उन्होंने सोचा कि अपॉइंटमेंट के अनुसार चलना चाहिए। तो वो जब गुरुवार को आए तो इन्होंने कहा कि आइए। उनका क्या आप बताओ, श्राद्ध का खाना वाना का खाना वाना कुछ नहीं, आपको एक कप चाय भी नहीं मिलेगी। उनका क्यों? कल आज श्राद्ध निषिद्ध है, आप देखिए पंचांग में लिखा आज नहीं कर सकते श्राद्ध, और मैंने तो मंगलवार को कर ही लिया और आप जाइए। उनकी माँ कहने लगी कि एक कप दूध तो दे दो बेटा घर में, इनको तो कुछ नहीं दूंगा मैं, और कभी अपने यहाँ श्राद्ध करने नहीं आई, और उनको निकलवा दी। तो इस तरह के श्राद्ध नहीं करिए, इसलिए ऐसे श्राद्ध करने में कोई अर्थ नहीं। दूसरी बात एक पूछी कि पितरों के फोटो रखने चाहिए कि नहीं रखने। फोटो रखने में कोई बात नहीं है, हर्ष नहीं है, पर अगर आप उनके फोटो के प्रति इन्वॉल्व नहीं हो तो अच्छा है, क्योंकि अब वो मर गए हैं, उनको फिर से जन्म लेना है। उनको बेकार में आप अपने, अब वो तो कहा कि उनके फोटो क्या रख दिए, उनकी आरती होगी, पूजा होगी, उनके सामने रोएंगे धोएंगे हर समय, तो ऐसा अगर हो रहा है तो उसको अंदर रख कर उसके प्रति ये भावना हो कि अब ये मर गए, ये हमारे पिता थे, ठीक है बस, तो फिर कोई ऐसा नहीं प्रॉब्लम नहीं हो। लेकिन अधिकतर लोगों का तो मैंने देखा यही होता कि जब भी देखा फोटो किसी का तो लग गए उसी बात करना। अगर इस तरह की बात हो रही है तो फोटो मत रखिए, क्योंकि फोटो से नुकसान होता है। अगर नुकसान नहीं होता है तो फोटो रखना चाहिए। फिर डिस्क्रिप्शन की बात आ गई। क्या औरतों को करवा चौथ का व्रत रखना चाहिए? कोई सा भी व्रत मत करिए, करवा चौथ का व्रत करना चाहिए औरतों को कि नहीं। ऐसा व्रत मैंने देखा औरतों को करते हो, बहुत परेशान हो जाती है बेचारी, बिल्कुल मत करिए। हाँ, अगर बगैर परेशानी के कर सके, पर कोई करवा चौथ करना है और ऐसे भगवान पे कोई भी संकट डालने की जरूरत नहीं। सहयोगियों को पार होने के बाद कोई जरूरत नहीं। उनके पति सब स्वस्थ रहते हैं, सब ठीक रहता है। अगर पति सहयोगी है तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं, करवा चौथ क्या करने की जरूरत है। सब कहते हैं कि पार्वती जी ने करवा चौथ किया था, लेकिन उन्होंने शादी से पहले किया था, शादी के बाद नहीं। शादी के बाद करने की क्या जरूरत है। करवा चौथ का सबसे बड़ा तरीका यह है कि अपनी पति को पति समझ के रहिए, उनकी सेवा करिए, उनको समझिए वो क्या चीज है। वो बच्चों जैसे होते हैं, बहुत बार उनका बिहेवियर एकदम बच्चों जैसा होता है। किसी बात पे तुनक जाएंगे, किसी बात में बिगड़ जाएंगे, उनका अहंकार बड़ी जल्दी डूब जाता है। ये सब देखना चाहिए। तब उनसे प्यार से रहें, उनसे उनके साथ मीठी बातें करें, उनको सुख दें। ये करवा चौथ है। ये नहीं कि करवा चौथ के दिन भी आदमी को 1000 गालियां निकाल रहे, तो सब फिर वही बात आ गई ना डिस्कशन की। हालांकि करवा चौथ करने वाली औरतें मैंने देखा नहीं कि कभी भी ठीक से करवा चौथ करते। अगर करवा चौथ करें तो ये कब चंद्रमा निकलता है, कब चंद्रमा निकलता है, सबकी खोपड़ी चाट जाएंगे। उनको इतनी भूख लगी रहती है, ऐसे लोगों को क्या करवा चौथ करने की जरूरत है। हाँ, और ये अनमैरिड लड़कियों को करना चाहिए कि हमें पति शिव जी जैसा मिले। पर आप पार्वती जी है क्या, पहले अपने को पहले पार्वती जी बनाइए,